Tango Premium Style с очагом 3D Fog с 34 диагональю от компании Alex Bauman. Богатый и массивный портал с широкоформатным очагом в стиле кантри. Идеально подойдет для просторных залов, гостиных. Прекрасное сочетание искусственного камня и шпанированных элементов. В основании на манер дровяных каминов расположена ниша для хранения поленьев. Под очагом кирпичная кладка из натуральной шамотной глины. Встроенный очаг 3D Fog с эффектом живого пламени. Очаг разработан по запатентованной технологии. Это первый, самый большой формат очага с эффектом пара на российском рынке. Аналогов нет. Только в очаге 3D Fog внедрен эффект постепенного затухания и разгорания пламени. Используются инновационные световые технологии, благодаря чему огонь в очаге 3D Fog поражает своей реалистичностью. Уникальный дизайн очага с элементами ковки, имитацией копоти и сажи на кирпичной кладке. Дровница выполнена в виде точной копии тлеющих поленьев и углей. Имитация зольника украшена кованой ручкой. Есть возможность дистанционного управления с пульта. Работает как в декоративном режиме, так и на обогрев. Диагональ очага 34 дюйма. Обрамление изготовлено из высококачественного МДФ, покрытого натуральным шпоном. Осуществляется немецкий контроль качества, цвета грецкий орех и Венгрия.